Всем привет! Сегодня мы будем готовить натуральное и природное лекарство от кашля, а также для укрепления иммунитета, то есть для профилактики. Это наше самое любимое средство от кашля. Черная редька успокаивает сильный кашель и является отличным антисептиком. Такое природное лекарство является противовоспалительным, противомикробным, иммуностимулирующим и общеукрепляющим средством. Черная редька – очень полезный овощ. Она относится к природным антибиотикам, так же как и мед. Это настоящая кладезь витаминов и полезных веществ. Черная редька богата эфирными маслами, витаминами, а также другими полезными веществами. Ну а про мед, я думаю, многие уже слышали. Он отлично справляется с микробами и бактериями. В период простудных и вирусных заболеваний черная редька с медом – это именно то, что надо. Черная редька бывает разная, белая и так далее. Но для усиления эффекта в рецепте, который мы будем показывать в этом видео, необходимо брать именно черную редьку. Если вы простыли или же заболели бронхитом, у вас охрип голос или сильный кашель, то черная редька – это лучшее средство, которое поможет вам справиться с этими недугами, а также она поможет вылечить много других заболеваний. И для этого супер укрепляющего, иммуностимулирующего природного лекарства нам понадобится всего лишь черная редька и мед. В этом видео мы вам покажем два способа, как можно сделать черную редьку с медом от кашля. Смотрите далее. Сегодня мы вам расскажем старинный и самый эффективный метод для того, чтобы избавиться от кашля. Для этого нам понадобится одна редька средних или больших размеров. Это где-то грамм 600-700. И натуральный мед. На 400 грамм редьки берем 1 столовую ложку меда. У нас редька большая, поэтому мы будем брать 2 столовых ложки. Итак, для того, чтобы редька дала больше сока, ее нужно правильно выбирать. Редька должна быть ровной, большой и толстенькой. В такой редьке будет больше сока. Редьку мы предварительно моем, а затем отрезаем крышечку, основу, из которой растет ботва, где-то на 1 сантиметр. Крышечку мы не выбрасываем, а откладываем в сторонку, она нам еще пригодится. Далее вырезаем серединку с помощью ножа или ложки, кому как удобней. Смотрите, не порежьте дно редьки или стенки, иначе сок будет протекать. Вырезаем как можно больше мякоти, чтобы было больше места для сока. В итоге у нас получается вот такая вот лунка в редьке. Теперь сюда закладываем в редьку мед. Если у вас аллергия на мед, то можно положить сахарный песок. Накладываем мед не до самого верху, а где-то наполовину лунки, чтобы сок редьки, который будет выделяться, не переливался мимо. Где вот у нас осталось пустое место, там будет все заполнено впоследствии соком. Это будет все заполнено доверху. Из мякоти редиски можно сделать впоследствии салат. Берем любую емкость с водой и ставим черную редьку на эту емкость хвостиком вниз, в темное сухое место, и даем настаиваться 12 часов. Закрываем крышечкой от редиски верхушкой,
которую мы отрезали ранее. Это необходимо для того, чтобы она настоялась и выделилось как можно больше целебного сока. Водичку меняем каждый день. Благодаря водичке редька будет медленнее вянуть. Отверстия периодически можно зачищать и добавлять мед. Один плод редьки можно использовать 2-3 дня. Просто один раз в день, например, на ночь, добавляйте в редьку мед или сахар. Затем редька станет сморщенной и отдаст вам все свои соки. Если вы захотите все порезать и смешать с медом, то можно сделать и так. Но масса очень быстро высохнет. А если вы сделаете так, как мы показали, то у вас всегда будет свежий сок. Это средство отхаркивающее и смягчающее, а также бактерицидное и противовоспалительное. Вот такой сок выделяется в редьке. Его уже осталось чуть-чуть после ночи. Мы его уже немножко попили. Это очень целебный сок. Спустя 12 часов редька выделила много сока полезного. Мы все перелили в банку. И теперь, так как наш ребенок периодически кашляет и любит лечиться всякими сиропчиками, мы наш целебный сок перельем в бутылочку. Мы обычно из народных рецептов выбираем самое лучшее, готовим, потом переливаем маленькую бутылочку. И наш ребенок думает, что это сиропчик сладкий и с удовольствием пьет. По сути, это и есть полезный сиропчик, просто не покупной, а сделан народным способом, который очень эффективный и очень-очень старинный. Катюшенька наша приболела, И у нее конъюнктивит, немножко кашля, да, доченька? сиропчик из редьки сейчас мы будем пить. О, хорошо. И все. Ух ты, молодчина наша. И мультики. Катюша, будешь так лечиться? Да. А сиропчик вкусный был? Да. Маленькая ты наша. Тебе Приболела, мультик. да, доченька? Тебе мультик. Мультик будем смотреть? Ну, хорошо. Пока-пока. Бака-бака. В тот момент, когда будете выбирать черную редьку, чтобы сделать средство от кашля, обратите внимание, чтобы снизу, где корень, не было дырочек. Иначе, когда мы будем редьку ставить над емкостью с медом, весь сок с медом будет стекать вниз. Второй способ, если у вас все-таки редька с дырочками, это сделать все наоборот, в отличие от того, как мы показывали ранее, в первом варианте. Мы берем редьку и обрезаем верхушку, где корень, то есть ботвой вниз. Далее делаем все как в первом варианте, вырезаем сердцевину. Вырезаем сердцевину под конус. Мы сделали лунку, и теперь в серединке или чуть сбоку делаем дырку насквозь, небольшую. Вот у нас получилась небольшая дырочка. Теперь укладываем нашу редьку на емкость. В лунку добавляем мед. Мед будет постепенно таять, редька выделяет сок, и весь этот целебный сок будет стекать вниз через дырочку в банку. Оставляем так на 12 часов. Закрывая крышечкой, которую мы срезали ранее. И на следующий день приходим и пьем целебный сок.
В отличие от первого метода, у нас в банке нету воды, и сок стекает сразу прямо в банку. Но все-таки первый метод более эффективный, потому что в редьке, которой без дырки снизу, сок настаивается прямо внутри. Но зато этот способ удобнее тем, что весь сок у нас уже сразу в емкости. Выбирайте метод, который вам больше нравится, и тот, и другой помогут вам справиться с кашлем. А также этот сок укрепит ваш иммунитет и поможет вам справиться с простудой. Обращаем ваше внимание, что перед применением этого средства убедитесь в том, что у вас нет аллергии на мед, а также обязательно проконсультируйтесь с врачом, так как редька имеет ряд противопоказаний. Как вы поняли, секрет нашего природного средства заключается в соке черной редьки и меде. Сок редьки помогает разжижать мокроту и облегчает дыхание. В результате кашель отходит. Как применять сок редьки детям и взрослым? Взрослым применять по 1 столовой ложке 3-4 раза в день после еды, не запивая. Детям необходимо давать по 1 чайной ложке 3-4 раза в день после еды, не запивая. Принимать необходимо курсом от 7 до 10 дней, минимум 1 неделя. Даже если вы стали чувствовать себя хорошо или ваш ребенок, обязательно неделю пропейте этот сок. Дети будут с удовольствием пить такое лекарство, так как оно не горькое, не кислое, а сладкое. А вот беременным принимать такое средство внутрь не рекомендуется, иначе может быть угроза выкидыша. Можно только из редьки делать наружные растирки, так как в соке редьки есть эфирные масла, которые медленно выводят из организма, и в результате чего может появиться тонус матки. Поэтому будьте обязательно осторожны, и перед тем, как пить это средство, проконсультируйтесь с вашим врачом. Хранить такое средство необходимо в холодильнике. Если вам понравилось наше видео, было полезным, обязательно ставьте лайк. Пишите в комментариях, как вы боретесь с кашлем. Подписывайтесь на наш канал, у нас очень много полезных советов для вас. И всем пока-пока!